Ну, рашисты могут бить именно по аэродромам, поскольку в Старкоме находится, я не может неправильно сказал. Короче, в Старой Константинове находится аэродром, да, туда может, конечно, направляться вот такая вот ситуация. И причем, вы заметили, как они ясно начали бить именно по нему, когда мы уничтожили их самолеты в Крыму. Вот, буквально. Mm -hmm, да. Только уничтожили это, а не это. Да. Только мы где-то постреляли по Сочи, они а сразу по Одессе. Типа, знаете, Одесса. это асимметричный ответ или симметричный ответ? Скорее симметричный. Мы Где-то по порту, там где-то ударили по великому городу Сочи, где теперь уже не темные ночи, понимаете? Да, а они ударили по Одессе, да. То есть, то есть нам вообще, чтобы Одессу сохранить, нельзя бить, оказывается, по портовым городам, да? такие как особенно Саки, да. Mm -hmm. вот, где находились их самолеты, где мы уничтожили три штуки, да, по-моему, один напрочь уничтожили. Да, а да, вот. да. Видите, видите, Одесса все время страдает за то, что мы где-нибудь ударим по, по тем здравницам, которые были, относились к Рашке Советскому Союзу. Вот так мыслит партнер, понимаете. Да. Mm -hmm. Ну, могло ну, ну, ну уже там конкретное, понимаете. Но, но больше всего мне прикалывает, знаете, что... Mm -hmm незаконная дочь Путина отреклась от него. Вот это, ну, мне больше всего нравится, и она живет в Париже, там, и она там, сотрудник одной из галерей Парижа, да, она отреклась от своего папочки. Я думаю, что это, конечно, фейковое отречение, да, но ну, в любом случае нам приятно. Это никто, это инфекционные заболевания, Сатурн имеет свойство стойкости, а Марс это все разгорячает, понимаете, вот такая вот всякая термоядерная смесь. Такое противостояние двух планет несчастья, Марса планеты войны и Сатурна планеты, планеты несчастья говорит о том, что мы находимся на грани ядерной войны, дорогие друзья. Поэтому мы будем видеть, если Витков прилетит в Москву, значит и все как бы расходится. Есть шанс о том договориться, чтобы перестать стрелять. Если Витков точно не прилетает в Москву, ну значит, будем бомбить этот значит, славный город. Кстати, дорогие друзья, туда уже доставлены ПВО, под Москву новые очередные. Вот, сейчас они туда сгружаются. Короче, ультиматум Трампа однозначно. Mm -hmm. Идите на мои условия, договаривайтесь. У нас очень прекрасные возможности с вами договориться о бабках, как всегда, понимаете, ну, Дональд Трамп, он всегда это любит, договориться о больших деньгах. Но, скорее всего, все идет к тому, что будет обстреляна Москва и Московская область. А Ромагедон может сейчас случиться именно там. Ага. А значит, одна из подводных лодок находится сейчас в Баренцевом море, это практически российская Федерация. Другая находится, дорогие друзья, внимание, кто вам не говорил об этом, в Черном море. Черном море, и оттуда вам может лететь очень быстро тамагавки или еще кое-что, да, по Московской Федерации или именно по Московской области. Поэтому у нас очень в очень ближайшее время классно. И мой прогноз может сбываться. Я вот давал прогноз на ближайший месяц, да, на август. Я говорил, что с 6 по 12 очень мощное противостояние Марса и Сатурна. Может повториться ситуация в Иране. Помните, как Дональд Трамп расфигачил Иран. Вот в ближайшие недели нас ждет очень прекрасная, прекрасная, замечательная ситуация. Если Витков они примут в Москве, дорогие друзья, я хотел вот сейчас матом послать, выразиться, я не буду это делать, да, полный издец, дорогие друзья, может быть, в Москве и Московской области. Но если честно, то есть нас там они шугают, что они по тысячу шахетов в день будут, две тысячи, Статистика говорит об обратном. Вот столько поделить на дни, сколько они шахедов на нас направили в предыдущий месяц, они достали дотягивают, понимаете? Вот все-таки okay, атака Израиля по Ирану сделала так невозможно. Некоторые запчасти, детали, которые были архиважны для Российской Федерации, которые и Ладуги делались, да, а они не дошли до них. Вот. Поэтому вот они на старом своем вот этом ну да, у них там некоторые новинки появились реактивные, значит их дроны. Ну вот, действительно, ничего нового они не показывают каких то сверхмасштабных ситуаций. А смотрите, какая ситуация. Если не будет достигнуто воздушное перемирие, о чем настаивает на самом деле Лили Путин? Ну все увидели двойник это или тройник. Или Путина, который сидел вот на, на Валаме, да, вот на этом острове. А еще раз повторяю, по, по, повторяю: дорогие друзья, это остров Финляндии. Ее Сталин украл у финской войны. Вот это остров Фин, Финский на самом деле. А поэтому финны еще будут думать о том, как его отвоевать в конечном итоге. Так вот, на этих лавочках мы видели, что никакой настоящий Путин там не присутствовал. Да? Ну, хотя бы по той причине, что у настоящего Путина всегда в последнее время он ходил в броне. У него был большой живот вообще. Это какой-то худенький, несчастный, все время вниз смотрел. А, слушайте, а этот, рядом с ним сидел кар кар картофельный король, да, и он все время со своим шпицом там сидел вообще. Ему вообще наплевать было, что слушать, что говорил рядом с ним этот двойник Владимира Путина. Потому что он точно знал, что это двойник Владимира Путина. Ему абсолютно плевать на него. Он сверх сверху на него смотрел. А это все время думал, заученный текст, так сказать. И он вспомнил, что мы не завоевываем область, а освобождаем. Вот этот главный нарратив, который КГБ должно было вселить в этого двойника, тройника Владимира Путина. Потому что мне такое ощущение, что сейчас появился еще один э, двойник, который не похож на, на, на того двойника, и теперь это можно обозначать уже тройником Владимира Владимировича. Mm -hmm. все понимаете, что нет ни единого сходства с настоящим Путиным до 2023 года. Да. Ни единого 100%. сходства нет. Вот видите, вот подтверждает. Mm -hmm. Ну, хочу вам сказать только для одесситов, что очень хорошие, классные новости сейчас будут для вас, для одесситов уже этой осенью. Сейчас, скорее всего, будет признано то, что нужно сделать Западную Украину, в том числе Одессу и Киев, бесполетной зоной. И Дональд Трамп будет все делать для того, чтобы больше уже сюда ничего не прилетало, не достигало каких-то сложных ситуаций, чтобы какие-то ракеты, там, дроны не летали на, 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 Одессу. Вообще вся западная часть Украины, вплоть до Днепра, может стать абсолютно бесполезные, бесполезные, зоны. Да. Ну и сейчас идут вот размышления о том, что вот буквально в ближайшее время это будет э, как бы касаться, да, что вообще может быть завершится эпоха дронов, шакедов и многого всего. Будет решаться, конечно, вопрос в Москве. Сейчас сюда приедет Витков, да, и возможно, что после этого будет э, воздушное перемирие. Но, по крайней мере, на этой неделе хочу сказать, что действительно могут донимать одесситов, особенно неблагоприятные дни. Вот сейчас в ближайшее время у нас будет очень серьезное противостояние Марса и Сатурна. И случайно Дональд Трамп дал время Че. Прямо самый ужасающий аспект, который только может быть, это 9-10 августа, он до 8 как бы дал время Че. А 9-10 просто оппозиция Марса и Сатурна. Дорогие друзья, может кто-то кого-то бомбить Где-нибудь там под Москву что-то может долетать, если, конечно же, прилетит Витков в Москву. Но для одесситов тоже эти очень сложная ситуация. Это, конечно же, 8, 9, 10 августа. Наверное, самый опасный момент, который только может быть для, для, для моего родного, любимого города, в общем-то, но у нас очень хорошая ситуация. Именно 8 августа да, Марс переходит в знак Весы. Марс, планета военных действий, переходит в знак своей слабости. Весы. Резко может ослабиться ситуация и конфигурация войны. Звезды говорят о том, что может заканчиваться активная фаза всей этой войны. А Весы – это знак перемирия и переговоров. Блестящая комбинация. Вот, наверное, Дональд Трамп на он то интуитивном уровне, подгадал вот эту ситуацию, выхождения массы весы, что сейчас можно все завершить переговорами. И не случайно Эрдоган прилетает в Киев, не случайно сейчас к нам прилетает наше ПВО, да, дорогие друзья, Кит Келлок, дорогие друзья, поэтому не о чем бояться в ближайшее время до Киева. А, значит, ну и, конечно же, в Москву может прилетит, а может нет. Дорогие друзья, туда вичков некий, да, такой Витек. Короче, я только одно могу вам сказать. Если витек долетит до Москвы, то переверие mm -hmm. возможно. Mm -hmm. Если витек все-таки развернет свой самолет и не долетит до Москвы, возможно все, что угодно. Да, вот у нас будет сложная ситуация в Сумской области. Сейчас ее опять могут обстреливать очень серьезным образом не только суммы, больше даже по области могут вот сейчас. Да, и у нас сложная ситуация здесь может быть. В ближайшее время 11-12 августа. А также у нас сложная ситуация может с ними происходить, когда в знаке Сум будет вот, Луна сходиться с Марсом. Это 26-27 августа. Вот такие самые критические, да, когда вот по суммам, в Сумской области может долетать вот эта вся ситуация. Что касается Чернигово-Черниговской области, значит, будем смотреть. Здесь трудная ситуация у нас может быть 12-13 августа. А также у нас сложная ситуация может быть 22-23 августа. Вот это самый сложный. Не, как и для Киева, я забыл сказать, что для Киева самый ужасающий период тоже примерно эти же числа. 22, 23 года 24. 22, 23 августа. Да. Это перед Днем Независимости как раз. Это да, будет опять определен... же, если не будет достигнуто воздушное перемирие. Но, дорогие друзья, воздушное перемирие на майзо. Поэтому гражданское население Украины, возможно, перестанет умирать именно с августа месяца. Главный конкурент по Нобелевской премии для, это, для Дональда Трампа, да, получается? Да, да, да. А, но мы, мы понимаем, что сейчас могут быть санкции против Турции, что она торгует нефтью и газом с Российской Федерацией, поэтому очень важны переговоры сейчас. Любые абсолютно для Эрдогана. Это у него крах экономики и так, все знают, как лира падает, вся ситуация сложная в Турции. А, ну, конечно, ему хотелось бы и дальше перепродавать, значит, нефть и газ российский в Европу, куда угодно. иметь Хап, вот он мечтает об этом с другой стороны, он, значит, хочет и с Украиной иметь хорошие взаимоотношения. А потер на телятке двух мамок ссы, вот видите, и вот, тут у нас и Дональд Трамп, как бы против него ничего не имеет, Дональд Трамп имеет против Индии кое-что, против Бразилии 50 против Индии 25 налога. А видите, он ничего не говорит про Эрдогана, который очень-очень усиленно просто покупает нефть и газ в Российской Федерации. Поэтому вот сейчас это очень интересные переговоры. С одной стороны, Эрдоган в Киеве встречается с Зеленским, с другой стороны, Витков одновременно прилетает в Москву. Тут Кит Келах, опять же, если, если долетит до Москвы, дорогие тут очень интересная ситуация. Я не уверен, что Витков долетит до Москвы. Если он долетит до Москвы, это все нет. Вот вы должны понимать. Витков в Москве попахивает миром. Не долетать Витков до Москвы, значит мира не будет. А, а вот действительно тут еще и Кит Келлах в Киеве, угу. Эрдоган. Короче, они хотят действительно сейчас вот этот а, стамбульский стол с прекрасными явствами, которые только есть в Турции, вином, виноградом, а, значит, все, все, все этими сладостями, которые есть в Турции, они так славятся всем этим, да. А, вот, ну, все это с, с, с ту мира собрать именно в, ту, в Турции, о чем говорит, кстати, а, значит, и, и проговорился, а, значит, президент, президент Польши, да, вот на данный момент что все-таки очень запахло миром. У нас тут уже в Украине все готовятся к выборам. Даже вылезла значит, из прошлого Юлия Тимошенко тут интервью начала давать. все. А этот в журнале «Волк» значит, сфотографировался залужный. Вот в красивым костюме с презентацией непонятно чего. Но вылез, да, ну, это... Кто не знает, журнал «Вок» — это Ренат Ахметов. Значит, Ренат Ахметов будет спонсировать Залужного уже откровенно, вот так можно сразу понимать, что вот они рассорились сейчас немножко с Зеленским. Вот выгнал его премьер-министра значит, Шмыгаля. Шмыгаль это человек всегда был Ахметова. Но, видите, уже перераспространяется вся ситуация в другую сторону. И сейчас, конечно, Ахметова будет спонсировать Залужного против значит, Зеленского. И если раньше было согласовано, Зеленский идет но не идет Залужный, а Залужный идет, если не идет Зеленский, то сейчас все, все карты сброшены. Залужный точно идет президенту, дорогие друзья, тем более у него Юпитер, символ счастья, успеха и власти, в зодиакальном знаке рака сейчас проходит по его солнцу именно этой осенью. То есть ну, тут, ну, Ф -ф -ф. все королевские планеты, которые только есть вот в пользу Залужного. Но мы с вами отвлеклись. А, вот, а Эрдоган приезжает в Киев чтобы оформить перемирие. Чтобы все-таки оформить воздушное сначала перемирие. Да, может продолжаться война в Донецкой области. То есть она будет свернута до Донецкой и Луганской области. ДНР и ЛНР. Да? Ну и тогда все расистские войска туда будут переброшены. Вот. И единственное, где они могут продолжать вот эти свои ситуации, это как с 2014 года. Вот такая вот ситуация, переход войны, в другое качество. Не случайно Лукашенко сказал, когда старики на лавочках, почти как бабушки, да, обсуждали кого-то на этом острове, который принадлежал Финляндии, да, вот там, рядом с Санкт Петербургом, а Лукашенко потребовал воздушного пилинга. Ну невозможно, чтобы аэропорты Москвы не работали, я вот эту отсылку я к этому веду, что аэропорты Москвы должны работать всегда как часть.